Ребята, доброе утро. Ну что, наконец-то, ребята, выезд. Все-таки едем. Ну, правда, не с девчонками. Девчонки не смогли у меня. Хотя у меня все готово. Жерлицы стоят, комбайны. Что смог, вчера все поставил. Даже головоля мы поймали одного. Пробил дорогу, посмотрел обстановку. На реке вода. Можно было ехать, спокойно ставить палатку и заниматься уже рыбалкой. Что-то доставлять, что-то переставлять. Но девчонки куда-то собрались, у меня там какое-то мероприятие, в общем, не получилось у них. А так все хотелось, ребята. Как раз буду брать новую палатку, новую печку. Наконец-то. Поживем, посмотрим вообще. Хочу посмотреть, именно потестировать печку. Мне очень интересно. С палаткой все понятно, ребят. Потому что такого плана у меня палатка была. В такой палатке я жил, пережил. И зимы, и вьюги, и дожди, и снега. А вот печка, ребята, очень интересная. Будем брать теплые полы. В общем, раскладушки, все дела. 9 час утра, ребята, жду Костяна. Костян должен подъехать и выскакиваем, ребята. Все-таки еду с Костей. Вчера решили вопрос с живцом. Привезли карася с города нам, ребята, короче. Тут нашел червя немножко. Женек, спасибо, будешь смотреть. Короче, собираю себе. Короче, сейчас подъедет Костя и попрем. На 2 600-ках. У Кости это, наверное, будет самый такой серьезный выезд. Потому что собака только прошла обкаточку. И вот сегодня прям у нее такой пробег будет. Бросок, марш-бросок. Ну, я собираюсь, ребят, как обычно. Ничего не забывать. Короче, все. Погнали, ребят. Заезжаем. Первый раз в этом сезоне и вообще на ту сторону, на ту рыбалку. Ну, конечно, уже, ребята, ехать интереснее будет, потому что стоят жерлицы, комбайны, может уже какие-то сработочки у нас будут, может уже будем с рыбой. Браток, паркуйся тут. О! Червями что делать? Блядь, пиздец, они видим, блядь, блядь, мелкую, блядь. Женя того ничего, Женя свои, но он говорит, когда я заморозил, блядь. Да. В этом 4 пачки, короче. Да. Вот сюда надо. Все, ребят, вроде готовы. Ну, вот так у нас получилось. Ну, раскидались, потому что, блин, якоря все-таки. Вода вчера показала, что вода есть. Соответственно, блин, чтобы не мучиться, идем на 2 и, соответственно, раскидал немножко вещи Кости еще. А так полные кофры, что-то в модуле, там топливо, живец. У Кости, соответственно, также заехали сейчас докупиться. О, очень погнали.
буранкой надо идти нафиг. Жестко. Ехали и приехали. Попали в капкан. Ну, я вчера здесь ходом проходил. Нет бы дураку по буранке своей, по льду вот этому проползти. Слетел и все. Вот, смотрите, поломал как. Но уже тут вчерашняя буранка, то, что вот дорогу делал, нормально так-то наморозило. Он такой лед получился. 3 сантиметра. Поэтому и надо карабкаться. Костя встал тоже. Он вообще колом, смотрю, встал. Я вроде выскочил. А сейчас Косте помогать пойду. Надо было по буранке, братан, идти. Я думал, за тобой сейчас ебанул боком нахуй. Вон она промерзла вчера, хорошо. Тут остров, короче. Крутит, блин, зараза. Нормально, да. Только подошел, Костя выехал. Парни, он вчерашний, которые ставили желез. Приехали тоже. Интересно, что там сработки, как у них. Они много поставили вчера здесь. Ладно. Здесь неприятный момент. Их там будет 2 еще впереди. Но только по буранке. Вот почему, ребят, дорога важна. Она сейчас намерзать будет. И здесь можно до самой весны ездить. А никто не ходит. А вот из-за этого я вчера пустой и поехал. Потому что с санями, с якорем вставать вообще плохо. Все. Пошел. Давай. Ну что, друзья, все, в принципе, мы заехали. Вначале там, конечно, хапанули, вот, ну ничего, отобьемся. У ребят там, получается, один загар был, и то вчера, говорит, даже не в ночь. Щучка попалась одна. Там у меня 5 штучек стоит. Тишина. Здесь я вот ставил. Тишина. И вот на той стороне противоположной у меня там 4 штуки, что ли. Там вроде загар горит один. Помните, там где глубина 70 сантиметров подо льда. Сегодня Костю будем ставить. Вот и интересно сейчас, куда нам будем вставляться. Куда выставляться. Так, ладно, что, пойдем, Кость, посмотрим, да, загар. Да, что? И дальше поедем. Потом уже скинемся и будем уже решать, куда поедем, где ставиться. Где что. Ну, вон один горит. Ну, я вон на ту точку, конечно, надеюсь, там у меня стоит 8 штучек. Ну и комбайны, конечно. Да. Глухозимье. Не хочет. Не бродит. Да, слушай, бахнуло и все. Вымотки даже нету. Угу. Лунки не замерзли. Все нормально. Да, бахнул он, просто тупо кто-то боданул. Да, слушай, даже непонятно. Ну, нормально все. Как будто даже самострел, что ли. Вон, видишь, какая глубина с-подо льда. Непонятно, короче. Раз, два, три. Ну, самострел-то не может быть. Кто-то дернул. Да, плохие дела. Если у пацанов там столько желез стоит, то, блин, я даже не знаю, что делать. На комбайны будем рубачить, тогда что? Воды, конечно, блин, жесть. Первая точка комбайна. Вчера вот на эту головль попался. Кость. Комбайны стоят.
не гнут, молчат. Ну, не знаю, там один-то как будто загнут вот это, да, крайне. Сейчас его посмотрим. А потом все перенасадить заново все. Чтобы понимал, они загнуты бы были вот так. И когда подъезжаешь, рыба боится. Жж начинает. Да, тишина. Ладно, пойдем тут посмотрим. Ну, едем туда, ребят, посмотрим, что там. Там у меня вставочки, конечно, капитальные. Блин, ну здесь тоже почему-то место. Ну, черви все объедены. Надо все заряжать заново. На комбайны, по идее, рыбачить надо сидеть, а не вот так оставлять. Вот у Коси здесь поставим жерлицы, здесь я оставил. Местечко интересное тоже. Короче, поехали. Ну тут-то хорошо. Так, вымотки нету. Вода, конечно, жесть. Вымотка есть. Одну взяли. Хорошо. На комбайны идем. Один клонится капитально. Ну, это место, да, она меня радует всегда. Вот, Костя, вот так должен выглядеть успех, понял? У тебя, смотри, тоже загаров нормально стоит. Ну, 3 штуки, там 2 вымотки нету, смотрю, в одном есть. Вот этот пятак всегда радовал. Вот здесь еще твои комбайны поставим, Кость, понял? Получается, там пару выше, пару ниже, короче. Ну, вот здесь поклевка 100%. Вот здесь я вчера ножи убил. Вот здесь грязный лед, песок. Так, вставочки. Ну, я думаю, что подлещик, скорее всего, в этом месте. Хотя хрен знает. Я посмотрю. Что, шарудит, да? Я, может, задеваю? Может, я задеваю? Может, я задеваю? Так, ну чё, смотрим. Так, грузило есть. Рыбы нету. Представляешь? Объеденный и объеденный. Ну все, было кто-то клевал. Ай-яй-яй, сход. Возможно, что-то еще. Ну, загнуло нормально. Тоже подзагнуло. Ну, здесь и течение уже, по идее, может, трава какая. Что еще может? Может, рыбка какая висит, еж какой. Ну, значит, закапывал хорошо, чтобы не замерзли. Сегодня 8 градусов мороза. Нормальная погода. Тут рыба. Тут, Костя, рыба. Бьется. Рыбка. Ух ты. Сошел. Прикинь, сход. И вторая рыба сидит. О. Блин, один сошел хороший, блин. Вообще нормальный. Лев. 2 штуки было, блин. Сход. И хороший был, главное, понял? Какой-то пятачок, да? Ну да. Блин, у лунки прям бац на первом поводке и сход. Жалко. Ну так, наверное, тоже по прямой поставить, да? Ну вот видишь, вот этот ряд, видишь уже что-то понимание какое-то. Какое-то понимание. Блин, ну там хороший был, прям чувствовалось. Бац и все. Ну видишь, говорю, тут на них надо рыбачить, что он долго не сидит на крючке. По-любому надо смотреть. Тут вообще полностью бело.
2 рыбы сидело, возможно даже и 3. Блин, жалко. Ладно. Все сработано, ребята. Здесь все поедено. Там 2 рыбки, ну скорее всего тоже подлещик был. Такая лавруха. Вот, и на среднем сейчас тоже там все запутано было, какая-то рыба сидела, все поедено. В общем, здесь есть место быть рыбалки. Здесь мы добавимся. Ну, сейчас поедем, флажки посмотрим. Одна-то точно есть вымотка. Да, вымотка полная. Блин, хочу на лиму, ребят. Хочу на лиму, но это будет щука, скорее всего. Да, Кость, полная. Хочу на лима. Но, скорее всего, щука будет. А может, вообще ничего не будет. Оп. Есть. Еще какая-то тряпка висит какая-то. Не крупная вообще. Мелочь, короче, капитальная. Ну нет, тут что-то вот более-менее натянулось. Оп. Смотри, вся в пиявках. Рыба стоит. Вообще капитально, ребят. Вообще не ходит. Колом стоит. Глухоземье, что? Отвалите, бля, присоски. Насаживать сейчас вас будем. Вот она тут такая красивая, желтая, песчаная. Песочек здесь. Оп, оп. 600 грамм. Ну, может, она тут и гуляла, бомбила он. Сорожка-то неплохая, блин. Была. Заела. О, ща. Там где-то далеко. Далеко в желудке, ребят. Только вот так как-то. По-другому никак. А там холостые, да? Потянули, там даже не ходит. Да, понятно, она бомбила. Я говорю, может, она одна и гуляла здесь. Нифиг делать. Тут пошибала. Видно же. Мелочевка. Не стоит тут крупная щука. Ух ты, ничего себе. Как это так? Закрутить надо, закрутить. Пожевали? Ну да, тут тоже он помотала даже. Немножко. Угу. Ударчик есть. О, хорошо. Тут раны такие. Меняем. Так, друзья, ну что у нас, какие планы? Сейчас ставим Костю. Здесь хоть и не сработано, надо проверить. Ну, вчера головлек-то тут залетел. Так что здесь месту быть тоже. Вот там, скорее всего, выставимся с палаткой. Там воды нету. Более-менее накатаем техникой питак-то. Пускай он застывает потихоньку. И выставляем сейчас. Нашли там, пока ехали. Сушинка там упала. Заберем ее на дрова. В общем, ну, пока вот так. Ну, то место по лещу сработало. Значит, хорошо все. Так что вот. Ладно, что, будем потихоньку вещи разгребать, буры, шмуры доставлять, да что. Время идет тоже. Надо спешить.
Коси, ребята, вот такие заводские комбайны. Уже с кормушками идут. Все. Парочку, да? Ну да, смотри, там если мелкий червяк. То... Такого можно одного, наверное? Да. Если мелкий парочку, если нормальный, то одного. Бля, на крючки здесь пиздец. Тебя поменьше. Здоровые. Здоровые. Так, тут у тебя груз большой, но более такой Помассивнее, по течению где-то больше, да. По течению будем ставить больше. Все. Ну, ты поводки подлиннее, здесь Ехаем. коротенькие. Ну, видишь, я-то сам, получается, делал. Все, пускай. Все, его на дно ложишь. Что, засыпать пока не будем, Да потом. пока не будем, да, к вечеру засыпем. Там посмотрим уже. Опа. Ну вот, друзья, Костя ставит. Короче, ближе по сильному течению у него снизу. У меня 2 грамма грузик, которого тащит косу, растягивает, а у него 6. Соответственно, там надо прям для сильного течения. Ну, это, видите, на Оби рыбачат, на больших ямах. У нас тут чуть все по-другому. Там и мормышем кормят, а у нас просто как груз. Все. Так, ладно, я сейчас свои перекину, перенасажу, и пока Костя здесь ставит 3 штучки, 4. Я вот эти хочу перебурить, чуть подальше выставить. Вот такие дела. Ладно, поехали. Чё. Вот это налим, ребята. Смотрите, ребята, какой налим попался. Жесть. Сам как живец. Бродяга. Хапнул уже еще. Так, давайте, брат, аккуратно как-то. Сейчас я отцеплю. О, на, там тебе червячка дам еще. Давай, иди, беги. Налим, блин. Никодим, блин. Первый налим, ребят, сезона. Какая-то рыбка тоже, ребят, на крайнем здесь. Еще один шнурок. Налим, ребят, на червя. Ну стой ты, засранец. А где покрупнее-то, а, брат, братья? Да, блин, а. Скользкий какой, зараза. Давай, брат. Налимчики ночью, значит, брали, выходили. Так, здесь нормально все. И на крайнем тоже обедено. Так что есть место быть.
Может и поймаем какого-нибудь. Все, точка готова, ребята. Все, перенасадил. Вот эти два средних, ну точнее два крайних, вот туда ближе уже к руслу получается. Ну тут же видите, ребят, какая река. Два налимчика попалось. Короче, где-то обжамкало. И сейчас я вот эти доночки переставил чуть дальше. Потому что я вчера, когда ставил, я очень-очень близко поставил. С подо льда очень мало было. Ну, посмотрел, да, рыбка не ходит. Туда чуть дальше был, который, и вот на него вчера головоль попался. Я немножко сдвинул. Костя пяток засадил. Я ему сказал, уйди чуть дальше. Потому что я когда-то ставил и под тем берегом, у меня там ясь попадался. Редко, конечно, но крупный ясь. Ну вот так будем собирать, короче, ребят. А вот то место интересно. Сейчас мы туда поедем. Сейчас изначально здесь жерлицы бахнем вот на этом месте. Тоже здесь проверено. Я здесь, ребят, чтобы вы понимали, каждый поворот знаю. Я стоял и под тем берегом, и под тем. Комбайны, донки, тычки я еще тут ставил. И вот уже перспективу нашел себе, где вот работает, где рыбка попадается. Ну как-то так. Жерлицы, видите, тишина. Я их даже там трогать не буду. Вечером с Костей скатаемся туда. Уже по темну живца поменяем там. И все. Короче, ставку, ребят, на червя, на донки, на комбайны. Вот налимчик на мясо взял. Ну, такой налимчик, жесть. Он сам как живец, блин. Я когда-то на комбайн хорошего килограмма на 1,5, наверное, вытянул. Вот борьба была. А потом достаю крючок, смотрю, еж попался, и он верша хапнул. Ну тот год вообще налим клевал здорово. На все попадался. А здесь вот сейчас как-то так. Ну и время сейчас такое. Весной-то поинтереснее все равно будет. Ближе к весне. Так, ладно. Базарить некогда. Жерлицы, комбайны, донки доставляемся. И потом уже вот там будем накатывать. Ставить палатку. Дрова там нашли. Там примыло сушину. Прям подъедем и напилим, и загрузим, и привезем. Будет нормально. Я брикетов взял штук с десяток там. Так, на прозапас. Вот как-то такие дела, ребят. Так, едем дальше, ребятки. Сейчас вот это местечко мы проштрудируем. Да, с десяток, Кость, поставим здесь. Так. Вот этот плесик надо забрать. Здесь трава, как мне помнится. Блин, ребят, как шуруповерт выручает, а? Это вообще жесть. Вот туда можно уйти. Сейчас просто по глубине надо смотреть.
Это, конечно, просто радость. Как я кайфую, а? Это круто. Просто круто. Напарником, ребят, как хорошо работать. Надо посмотреть, правильно я встал, нет. Здесь должно быть метр глубина. В этом месте, кстати, мне попался самый крупный окунь на жерлицу. Я за свою жизнь только 2 раза ловил. Я только 2 раза ловил. Без камеры этот раз был. Так. Раз, 2, 3. Ну да. Встал я четко. Вот она глубина, ребята. Наша. Здесь должны быть загоны. Пока Костя ставит, ребят, накатываю дорогу. Ну не на дорогу, у нас здесь будет лагерь. Чтобы здесь у нас все четенько было уже. Вот такие дела. Пойдет. Пойдет, конечно. Пойдет. Сейчас подстынет все это дело. Вон здесь так и трамбанемся. Сейчас еще тут пару раз туда съездим, туда. Пятаков тут накрутил, блин. Да, сейчас, конечно, все удобства. И буры, и техника. Все, что нужно. Только бы рыбка клевала. Ох, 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 ох. Льдыхи там у меня жестко. Хорошо, ребят, сегодня такой мелкий-мелкий снежочек идет. Тишина, никого нету. Кайф. Так, сейчас что у нас? У Кости остатки комбайнов и донки. Там лещи, ребята, есть. Блин, на том комбайне, блин, ну там рыбы 3 сидело, ребят. Но одна сверху отвалилась хорошая. Вот здесь что-то пятачок такой. Он раньше давал, конечно, здесь, но что-то вот в этом году, смотрю, пока непонятно. Не знаю, Костя ниже ушел. Может, где-то там как-то. Ну, мелочь какая-то хавает. В любом случае. Сейчас уже мы здесь на рыбалке. Это что, я вчера выставился, уехал. Не проверял ничего. Надо же все-таки контролировать, смотреть. А вот в то место, ребят, я хочу выехать с ночевкой, поставить палатку, взять удочки, закормиться и сидеть вот именно там леща попробовать, на удочку поймать. А что нет, у нас его здесь не ловят, а вот таким образом можно. Так что такие дела. Две сработки, ребята, дневные. Ох, жаль, не наехал, блин. Их даже не видно, блин. О, полная вымотка. Хорошечно. Костя там прет. Блин, тут чуть на эти не наехал. Ну вот, щелкнуло. Видать, опять мелкая хулиганит. Одна гуляет. Одну-то мы тут выловили. Сейчас надо вторую выловить. А там полно, а здесь нет. Здесь не полно. Стригануло. То же самое, да, Андрей?
Ну по-любому, да? Вон она, мелкая, видите, ребят, гуляет. Но она там попалась, походу. Она там попалась. Что тут у нас? Это не срабатывало. Это с ночи стоит. Ага. Да, походу мелкая щучка, но хулиганит. Оп. Есть. Слушай, неплохая. Тут неплохая. Ну как неплохая? Килограмм, блин. Она тоже, видишь? Такая же, да? Вся в пиявках тоже, видишь? Щука, блин, стоит. Ухозиме, блин. С другой стороны. Ну, певки, блин. Вот уже побольше чуть, ну, килограммчик. А, беленькая заявить, да? Угу. Ну вот. Красивая. Еще одна в копилочку идет. Еще одна. Ох, столько говна. Жесть. Так, ребятки, ну что, ставим доночки. Донка-жалится. Я уже показывал. Переделанный старый жерлиц. Просто поводок и крючок. Тоже бывает. Работают. На этой реке вот именно я частенько на них рыбачу. Флажок. Флажок вообще не загнут. Чтобы малейший поддев, флажок срабатывал. Все. Погнали. Прям на дно, ребят, ложу. Немножко даже отпускаю. Все. И нашего червячка любимого, вкусного. Так, где он у меня? Где у меня червяк? Здесь. Опа. Сейчас свеженьких насадим на вечерок-то. Ништяк. Ну как свежий червь, такой тоже подуставший. Вот так вот. Все, ехаем. Вот такая снасть, ребята. Фух. Вот такая, ребят, грязь. Смотрите. Вот, ножи, тупишь. Ну это, ладно, мелочи жизни. Вот, попадется хороший камень. Тогда все. Пиши пропало. Вот так вот. Ну вот сейчас тут мы забираем все остатки. Ни одна рыба тут не должна проползти мимо. Все, ребята, все готово. Ну, ямку нормально обкидали. Не должна никакая мышь пробежать. Едем палатку ставить, ребят. Скоро темнеть будет уже.
Ну все, ребятки, что, палатку поставили. Палатка первый выезд, боевое крещение, что печка, в общем, все новое. Ну, в общем, поставили все. Красота, ребят, место, вагон вообще. Костян там балдеет. Пивка открыл. Вон, ребят, печка начала дыметь, но ей надо по-хорошему прожечь было дома, чтобы вот так не заниматься сейчас. Ну ничего, сейчас 20-30 минут она обгорает, в принципе. Сейчас как раз за дровами съездим. Две раскладушки кинули. Стол большой. Ну тут все класс. Вот. Теплые полы, и вот я летние полы еще сверху кинул. Тепло будет, нормально. Будем обживаться, ребят. А так что, все здорово. Все классно, все по уму. Печка большая. Вот немножко брикетов было. Поедем сейчас, там сушинка валяется. Как раз не надо будет далеко ездить. Все, пускай немножко выпрямляет. Лежало. Первый выезд, ребят. Окна, конечно, такие здоровые. Мы с Косяном сидим, смеемся аж. Блин, тут можно выпрыгнуть, ребята, с этого окна. Если медведь будет. Смотрите. Вообще такой кругозор. Стрелять можно с окна прям. Да. Ладно.
Хорошо. Так, друзья, дозаправка. Сейчас посмотрим, сколько спалили бензина. Мне кажется, около бака уже ушло, наверное. Сегодня мы там побуксовали. Все. Печка топится, прогорает. Пускай пока поедем дрова попилим. О, Костян канистру откручивает. Короче, Косян литра 4 спалил. Угу. Сейчас у тебя посмотрим сколько. А где-то, Андрюх? Тоже 4, да? Да. Ну видишь, так получилось.
цепляться, да? Да, конечно, все отцеплять, отряхивать. Все, хорош. Там все цепляем. Ну, наверное, уже. Хоть и елка. Похую. Что, деревенский повишка. Да, братан? Ясен хер. Хоть и елка, все равно, ребята. По красоте. Как орешки щелкает, смотри. Разошелся. Ладно, пойду обед готовить. Уже ужин, наверное. Фу, ребят, ну все, что, красота. Повезло нам, видать, по половодью лежало дерево. По вехре прям в упор забрали. Елочка сухая. Че, будем кушать? На скорячок сейчас пельмени бахнем. Вот. А потом уже вечером вечерком что-нибудь сделаем. Ну и сегодня хочу пасту сделать, болонезе. В автоклаве брал, готовая уже. Ну, соус с фаршем получается. Покушаем, потом поедем проверяться. Потом поедем проверяться. Уже замаялись за целый день, конечно. Ну, просторы, конечно. Как короли, блин. Опа. Так.
в эту печку можно сувать. Здесь можно и по полметра пилить, да? Да. Здесь уже экономить не надо, блин. То дашь на минималку, ты кидай на пилить, короче. Ты кидаешь, что-то час прошел, блин, опять надо кидать. А тут нормально, да. Печка здоровая. Такая в морозе пойдет. Да, ребят, от печки, конечно, восторг полный. Тяжелая, но, блин, в морозы вот куда-то класс вообще. Вот так вот. Что там, братух, у нас есть? Мусорное что-нибудь? Пока нет. От всех какой-нибудь. В ленте закинем обязательно. Солюшки, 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 солюшки немножко кинем. Ну все, сейчас 20 минут и будем кушать. Голодные мы. Ну, братишка, приятного аппетитику. Так, бат. Ты что, так не готовил, не выпал, что ли, ничего? Че это? Или у нас другая какая-то валяется? Это другая. Ну да, что время-то, смотри, 6 часов. А мы с собой только что-то сели это, поесть, блин. Целый день, блин. Даже чай не пили сегодня, да? Ну, что было? Да, конечно, кушать охота, я сам был голодный. На, пельменьки быстро. А потом вот пасту сделаю. Я взял, там уже готовый. В автоклаве делал. Выехал, ребят, я на проверку. Ну, я капитально еду сейчас вниз, вот, до самых первых желез. Хочу поменять живца там. Остановился возле комбайна, просто так взглянуть. Который вот первый у нас вот здесь в лагере, так скажем. Никто не дергает, не трепыхает. Костя прилег отдохнуть. Я, говорит, с тобой поеду. Я говорю, отдыхай, что ты? С непривычки всегда такая движуха, ребят. Целый день на воздухе, потом в тепло заходишь и все, поел, и охота просто завалиться и ничего не делать. Ну, у нас червь стоит, надо его обрабатывать. Ладно, здесь потом посмотрим. Здесь все равно надо будет перенасаживаться полностью. Вот. Поедем туда, ребят. Жерлицы надо проверить. Перенасадить. Вот прям капитально загнут, не знаю, у Кости. Ничего не дергает. Ну вот эти чупа-чупсы на самом деле, ребят, не особо они, конечно, такие, они сами по себе загибаются. Костя еще бубенчик подвесил. И поклевка непонятна. Ну сейчас посмотрим, что. Что-то сильно загнут. Мне кажется, рыба здесь, ребят. О, ничего себе. Удочки промерзли. Удочки-то не засыпали, промерзли.
О, а теперь закивал. Теперь закивал, да. Что, оставим кости или что, достанем? Какая-то рыба есть. Надо проверить, а то вдруг сойдет потом. О-хо-хо-хо. Дикобраз. Вот. Пускай Костя сам его достает. Короче, налим мы, ребята. Костя, короче, сам пускай разбирается. Ну, я говорю, загнут, потому что сильно был. Нет загаров, ребят, на первой точке, где ребята тут стояли. Да, промерзла. Более-менее сейчас ехать. Сейчас хоть продерну, посмотрю, что тут, какие телодвижения, блин. Ну, они тут столько жалится, одну щуку только поймали. А, вот у них еще жалицы стоят, они, оказывается, оставили даже их. Ничего себе. Ну ладно. Нехрен тут делать, короче. Понятно. На улице, ребят, крепчает. Сегодня обещают минус 14. Ну, чугунки не замерзшие. Красота. Посмотреть просто, хоть живец-то живой, нет. Небольшая плотвичка. Но она такая еле-еле живая. Поменяем, она слишком маленькая. Она хвостиком дергает. Сорогу туда оставлю, на щуку. Все же. Поставим карасямбус. Да, ребят, вот такое глухозимье. Все надо искать штучно, все ходить, пробовать. Плохо вообще с рыбалочкой. Ну, не унываем. Всегда, как обычно, только вперед. Так, живца подальше. Потому что лисы приходят или ворона бывает сбивать. Фига какой бойкий. Но это он только сейчас, а потом он подвиснет. Так, ладно. Закапываем. Хапанул воды еще, ребят. Ни хрена там камни катаются. Что-то надо подбивать чуть-чуть. Вибрация пошла. Вон навал намотала, видите? Поработаю чуть. Вообще жесть.
Такие камни внутри, блин, катаются. Я думаю, что там вибрирует. О, какое яйцо страусиное, блин. Столько килограмм, блин, лишнего возишь, блин. Вот это наледь, ребят. Вот она, зараза. Так, ребят, ну чё? Тишина. Костя что-то отстал, блин. Думал, сзади едет. Думал, сзади Костя едет. Что-то не видать его. Он у Костяна, не знаю, что-то там загнуто, но у него там эти чупа-чупсики вот эти. Они сами по себе мягкие, течение загибает. Может, что и сидит. Донки мои, флажков я не вижу. Когда она выходит, эта рыба, блин, лещет это ночью, что ли? Потом, что там у него? Ну, надо смотреть, что будет сейчас. О, едет. Что-то отстал, блин, от меня. Ну, что-то пока непонятно, ребят. Видать, ночью когда-то выходит, а когда она нафиг выходит? Хрен поймешь, блин. Лещ этот, блин. Погода опять поменялась. Мороз 14 где-то, пятнашка давит уже. Приехали 8 градусов. Короче, будем смотреть, что закапывать. Что-то где-то, сука, здесь замерзла. Да, она с края замерзла. Ты что, Лёха, палку грызешь? Да, смотри, вообще не поел. Когда она выходит, хрен знает. Ночью, что ли, блин, а? Либо рано утром, нахуй. Да, или рано утром, блин. Короче, тоже так чуть по чуть выходит, блин, и все. О, мутно, что дохуя. Ну, черви нормальные, смотри. О, даже не тронут. Даже не трогала, да. Ага, смотри, все нормально. Дома, Кость. Почти. Не замерзнет?
Что, друзья, доброго утра. 9 утра. Ох, выспались хорошо, прям шикарно. Новой палаткой, ребят, обкатался. Отлично. Тепло, шикарно, сухо. Печка срабатывала. Вот 3 полежки, ребят, ложили. Вот 3 полежки, да. То, что вот у нас было, елка сухая. На 2,5 часа. 3 полежки, даже 2. Вот угли и 2 полежки на 2,5 часа. В режим эконом. Во, 2,5, ребят. В общем, 3 полежки на 3 часа. На 3 часа выходит. И в такой объем вообще шикарно. Тепло, у нас ночью было минус 14. Еще плюс ветерочек такой. Великолепно. Очень мне понравилась печка, конечно. Вообще мощная. Я там немножко поразбирался, ребята. Оказывается, снизу это не звольник, нифига. Это типа как ящик, там, не знаю, подножки, как минимум можно ножки вот эти сложить. И это вообще как типа духовой шкаф. Только не знаю, ребята, там блины печь или что. Как и показывал на обзоре, есть тут экран можно сделать. И ну, ночью такой будет огонек мелькать, как бы такой. А так печка, да, зверь, ребята. По палатке все хорошо, все шикарно. В таких палатках я жил, понимание есть. Просто вот сейчас в данный момент у меня полы, ребят, теплые. Вообще, то, что вот вода была, заходили, когда со снегом, она за ночь высохла. В общем, шикарно, можно ходить босиком сейчас вообще без проблем. Завтрак, ребят, поставил макароны. То бишь вчерашний ужин превратился в завтрак. Мы вчера пообедали, уже вечером пельменями за целый день, как будто бы перекусили и больше ничего не охота было. Спали. Вообще бомба. Я говорю, рано легли, где-то часов 10, наверное, начало 11. Что-то так, все, Костя, я говорю, все, не могу уже. Вставал, подкидывал, что-то стакан сока, стакан чая. Бац, стакан сока, стакан чая, короче. Вот. Так что вот так, Костя пошел с работки смотреть, здесь 2 сработки на вот этих жерлицах. У него щелкнуло, не знаю. Утром встали, нету. Через полчаса выходим, с работки стоят. Видать, утренняя щучка. По комбайнам тоже непонятно. Так что будем смотреть. Ну а так показал, так, ребят. Такой мощный мужской таежный завтрак. Готовлю, ребят, макароны с соусом болонез. Кто на канале, тот знает, что у меня есть чудо-аппарат. Я его по-другому не называю, потому что он реально делает чудо. Из ничего делает чудо. Вот здесь, ребят, соус. Здесь уже с мясом, с фаршем. Вот это я делал в автоклаве. Смотрите, ну, то бишь тут томаты все свои. Как бы все специи, все лучок. По красоте, короче. И вот такая готовая баночка. Стоит, хранится у тебя дома. Она уже, получается, под вакуумом. Может храниться, я не знаю, ну, 2 года, наверное. Я не знаю, как соусы хранятся. А остальное все до 3 лет может храниться. И вот так на скорячок, бац. Сейчас вот просто вываливаю баночку, ребят. И у нас шикарный ужин. На данный момент завтрак. Вот так вот. Так что по автоклаву еще раз, ребят, говорю. Не задумывайтесь, берите. Я прям гарантирую, ребят, зайдет всем. Просто зайдет всем. Кто любит готовить, кто не любит готовить. Кто, не знаю, у кого там бывает вот там время вот так вот что-то приехать быстро сделать. Кто в походы ходит. Кто именно в походы ходит и что-то добывает, то именно вот эту добычу, дичь, рыбу, блин, можно делать. У кого дачи, огороды, все можно там мутить в автоклаве. Это просто вещь. Пушка. Приоткрыл окно вроде. Все равно жарковато. Печка на максимуме. Хоть я и люблю заморачиваться с готовкой, но как же, друзья, бывает удобно вот так достать баночку, разогреть, и за считанные минуты у нас полноценный вкуснейший завтрак, обед или ужин готов. Это очень удобно, когда находишься в походах, рыбалка, охота, не всегда есть свободное время.
на готовку, здесь дело 5 минут. Друзья, не устаю повторять, у моих зрителей должен быть такой аппарат. Fence Aluminium от компании Ханки, отличный автоклав. Друзья, всю информацию оставлю в описании. Промокод, скидка, тем более впереди праздники, 8 марта, 23 февраля. Ребята делают постоянные скидки. В данный момент автоклав уже стоит на 2000 дешевле. Так, ну все, печку немножко подложили, ребят, потому что приедем, еще будем греться, чай пить. Так вот, на шаечку сделаем. На улице красота. Кстати, вот смотрю вот по поводу вот этого искрогасителя. У них получается там закрыт. Ну, я такой искрогаситель первый раз вижу. И вот такая сетка. Смотрите, ее как подзабила хорошенько. Ну и вот видно, что летит вот эта гать всякая. Не знаю, какое, конечно, это решение. Труба здесь вертикальная, никаких изгибов нету. И я еще, кстати, не добавил еще одно колено, ребят. Представляете, какая высота? Соответственно, мне кажется, она, в принципе, там вот эта заглушка сверху и не нужна. Можно даже ее убрать, по идее, потому что труба очень высокая. Потом вот это все собирается в этой сетке, и видите, текет. Соответственно, вот это прошли сутки у нас. Ну, не сутки, а ночь. День, ночь. Соответственно, если стоять 2-3 дня, то, возможно, будет все капать. И вот сюда все будет вот это, в смоле вот этой. Костя ходовку отбивает. Я-то вчера отбил вечером. А у него там труба. Тоже надо отбивать. Браток, ты слышишь, чтобы это не наклоняться, давай вот так его уроним чуть. Подожди. Давай, раз. Все. Вот так. Ну, вот этот каток вообще забитый. Сильно не стучи по катку, аккуратно. Ну, тут столько веса, знаешь, блин. У тебя, да, нормально. У меня там шар такой был, понял, здоровый. Потом в другую сторону. Не крутится нихуя. Вот так вот ребята делают. Вода с морозом, конечно. Ну. Пускай погреется. Ребятки, посмотрим, как дела у нас там. Блин, взяли мы подлещичка, леща, нет? Вот и после утром 2 загара было. Походу мелкая опять же щука, блин. Загарчик есть, ребята, один. Опять же вот все на этом месте. Вымотки нету. Вымотки нету, короче. Мелкая щука. Не знаю, где крупная щука. Где стоит она сейчас. Ничего такого особо как будто не видно, ребят. Не знаю, кости-то как будто вот гнутые, но опять же у него вот пружинки, они вот слабенькие такие, конечно. Вот там что-то какое-то загнуто. Флажки у нас не поднятые на донках. Надо проверять. Ну, сейчас поглядим, что, посмотрим. Ну ничего не кивает. Не дергает. О! Подлещик, да? Елки, подлещик попался, ребят. Вон уже к обрыву, получается, выставили. Вот. Что тут у нас доночки как поживают?
Как у нас доночки поживают. Кто-то есть. Ого. Нельма, да. Налимчик, да? Да. Ебать, ты дрон. Вообще. И заглотил еще так, жесть. Не знаю. Но он даже не стрельнул, да, у тебя? Нет. Давай, брат. Обратно. Да, не стрелял, не смог поднять. Мелкая рыба, но... Какая-то рыба. Сорожка. Вот то обгладывает. На большие крючки не секется. И обгладывает. На живца пойдет. На живца пойдет. Есть. Смотри какой. Смотри какой прозрачный. Желтый. Так, меняем живца везде. Проверяем. Сработка у нас там есть, но вымотки нету. Какая-то тут живет еще зеленая, блядь. Жаба. В прошлом году здесь, когда начинал, первые тут хорошие щуки попадались. Ну, меняем нафиг. Поставим карася, но пускай он хоть двигается. Так. О, слишком большеватенький, мне кажется. Ну что там? Где там у тебя ротик? Ну что-то бодануло, понял. И все. Мелкая зараза. Зараза, брось. Та-тара-тара-тара. Я таких, как ты, миллион достану. Будешь улыбаться. Хоть вновь. Я приду к тебе, моя зараза. Помотала даже, смотри. Это живет здесь. А мелкая, потому что вот и все. Ну вот и все, ребят. Прошлись по жерлицам, заменили где живца. Ну живой здесь живет, на реке хорошо здесь, блин. Насчет этого вообще нормально. В общем, одна сработка, опять какая-то маленькая щучка. На комбайнах у нас беда. Подлещик, плотва и 2 налимчика. Ну и все вот такого размера. Живцового, так скажем. Жалко. Короче, решили с Костяном мы оставить на 2-3 дня. Впереди оттепель. Короче, пускай стоят. Едем, потом посмотрим. Ну, рыбка, она должна выйти все равно. Едем туда, на те комбайн. Вот это я понимаю, ребята, уже дорога. Вот ее уже можно назвать дорогой. Здесь уже пешком можно будет пройти.
А что до этого было, это не дорога. Это так, оси. И вот такие места вода выходит. Уже замерзла. Нормально. Непонятно, что это такое. Голавлик попался. Запутал весь. Зараза. Все-таки в этом месте голавль ходит. Как ни крути. Как ни крути, голавль ходит. Потому что место здесь интересное, голавлиное. Что-то замотал все, блин. Течения здесь особо нету. Замотал. Костяна налимчик попался. Такой же, ребят. Все по стандарту бьем, короче. Ну вот так вот. Как-то. Сейчас добавим свеженьких. Пускай стоят. Кто берем мясо, блин. Полностью. Ну вот, ребят, такая рыбалка у нас получилась у меня на Сысоле, на моих местах, так скажем. Ну не на моих, но я здесь уже 4-й год обитаю. Весной сюда вот классно заезжать. Ну, правда, вот последние 2 года весной здесь тоже ничего не давало. Хотя до этого мы тут хорошо ловили. Налимы ловили. Ну ничего. Все равно круто побывал в своих местах. А самое главное, ребят, посмотрел палатку, потестировал. Ну, в палатке был уверен, печки, вот что, как она вообще, как повела. Печка бомба, ребята, вообще. Да, она тяжелая, она большая, но она вот для таких экспедиций прям круто. Понятно, когда ты на снегоходах залазишь, ты не пешком тащишь. Соответственно, как-то так. Пробили дорожку, прокатились. Ну, в общем, что у нас получилось? 2 головля, 2 подлещика, 2 щучки. Вот так вот. А, налимчиков штук 6, наверное, 7. Сейчас Кости еще один, говорит, мелкий был. Там у меня 2, тут вчера 3 или 4 было. У Кости там 1-2 был. Ну, а там снизу жалятся, скорее всего, ребята, они там ничего не дали. Хотя я там поменял всего живца. Вот, в общем, такие дела. Ну, короче, делать тут нечего, я так понимаю. Такая рыбалка тоже к себе. Стоять, ночевать за 2-3 поклевок. Ну, рыбка ходит, она клюет, она что-то показывает, но какая-то мелкая, а вот что-то такого интересного нет. Налим еще молчит, для себя понятие, потому что здесь никто не ходил, не ловил, никто ничего не говорит, вообще непонятно. Я с Тверской области приехал, так вообще ничего не понятно. В общем, куда-то надо, ребят, забираться, куда-то надо ехать. Потому что, ну, здесь что, ну, кататься, да, можно. Кайфовать в палатке, да, можно. Но результат такой, я бы сказал, у нас постоянно трудовая рыбалка, все это тяжело, все это надо ставить, кучу снастей, вот именно, чтобы что-то найти, что-то как-то проверить. Иначе вообще никак, не знаю. В этом году новый закон 5 жерлиц. Вот как рыбу искать с 5 жерлицами, я вот не знаю. Вот лично у нас. Все, Костя потихоньку наводит марафет, там уже пакуется. Тоже пойдем, ребят, собираться. Так что вот все, как-то так. Такая рыбалка с ночевочкой. Кайфанули, побалдели. Будем искать, ребята. Кто ищет, тот всегда найдет. У нас тут постоянный поиск. Так что куда-то будем забираться, мне кажется. Все, ребят, давайте связь. Увидимся. А мы потихоньку собираться. Все, пока.